богов бушующая ширь. Прибоем трав вас приласкает, и лес, звериный монастырь, в свою обитель приглашает. Когда спешите вы к нему, он вас с радушием встречает, сквозь чащу к сердцу своему змеистой тропкой провожает. Где пруд, поросший вником, поднял туман в бору сосновом, здесь вам до тяжести легко, но не от тяжести легко вам. Здесь всем легко от тишины, от свежести пруда и хвои, со всех сторон окружены вы лес отрепетным покоем. И над собой природы власть вы ощущаете здесь выше, себя почувствовал как часть всего, что этой властью дышит. В бездушный город воротясь, мы вспомним лес душой закрытой, уже как память для нас, природы, города, убитой. Пьет в России и лихо гуляет, снова пьет и страдает навзрыд, кто с рождения счастья не знает и несчастью смертельно открыт. Пьет, не зная иных наслаждений, больших радостей, лучших утех, не меняя души убеждений на бездушие алчное тех, кто возводит дворцы своих счастий на фундаменте бедствий людских, убиваясь лишь видимой властью над свободой невидимой их, суть которой в сиянии света, что равно существует для всех, кто поет и чья песенка спета. Счастлив кто или несчастнее тех, кто забыл о земле породившей, одинаково всех нас на свет, кто величие свое возомнивший нас рабами считает. Но нет, мы равны перед нашей землею, как пред башнею равен посев. Хорошо, что могильной плитою справедливость настанет для всех. И завершить я хотелось бы на духовную тематику, к сожалению. Эпиграф из Евангелия. Ешьте хлеб, съесть плоть моя, пейте вино, съесть кровь моя. Жизнь – мельница, а мы – зерно. Нас жернова судьбы измерят, и тело то, что нам дано, мукою праха ляжет в землю. Но все превратности судьбы нам надо выдержать духовно, став сутью праведной борьбы со всякой лживостью греховной, чтоб голос духа прорасти над прахом тела смог бы к небу и в нем бессмертие обрести, став Божьей плотью, то есть хлебом. Спасибо.